Ничего не стоит отдать за свое спасение. Алло, борьба идет. Вы слушайте меня, друзья. Борьба идет. Весь мир в борьбе находится. Весь мир находится в сражении. И вы знаете, о чем эта борьба? Борьба о том, куда пойдет твоя душа. Весь мир, все ангелы, все бесы, все демоны ведут только одну борьбу, одно сражение за душу человеческую. Дьявол хочет любыми способами, любыми сценами затащить нас в ад с собой. Но, друзья, Иисус отдал жизнь и хочет убедить нас в том, что ад — это не наше место. Бог не сотворил ад для людей. Бог сотворил ад для дьявола. Ад сотворен для дьявола. Послушай меня, Бог не сотворил ад для тебя. Пожалуйста, не иди туда. Пожалуйста, не иди в ад. Борись своей душою. Борись своим сердцем. Борись всеми средствами, всеми энергиями, всеми средствами, которые у тебя есть, чтобы не попасть под ловушку дьявола. Дьявол не должен тебя собрать ад с собою. Алло, держись за крест, держись за Иисуса. Люби Его и поставь Его на первом месте. Только это спасет тебя, дорогой. Вы знаете, вся система мира рассчитана на то, чтобы заманить нас, чтобы заманить верующих, спасенных. Дьявол хочет заблокировать, ослепить всех умы и глаза, чтобы мы занимались чем угодно, только не задуматься о небе. Только не задуматься о небе. Ты зарабатывай деньги, сколько хочешь. Ты делай добро, в конце концов. Будь добрым, веди себя порядочно. Но он обязательно тебя зацепит каким-то грехом. Он знает, что с чистым сердцем только Бога узрят. Он знает, что без святости Бога не увидишь. Он знает, что один грех достаточно. Один грех достаточно. Один грех достаточно, чтобы тебя затащить в ад. Алло, не думай, что ты попадешь на небо, и Бог будет измерять. Сколько вот весы, одна сторона весы, другая сторона, и твое доброты будет перевесить твое зло. Такого не бывает. У Бога весов нет на небе. Либо ты праведный, либо ты грешник, натурально, один или два. Все. Если ты живешь в грехе, дьяволу только это надо. Ходи в церковь, приветствуйся с пастором, пожимай руку с ним. Вот, значит, ты будешь его самым ближайшим помощником. Ты будешь самым важным человеком на этой земле. Но он-то знает, что ты его. Поэтому один грех достаточно, чтобы затащить в ад. Ты говоришь, я же лучше, чем того бандита. Я же лучше, чем того блудника. Я же лучше, чем того. Смотри твое сердце. Ничего больше не стоит в этом мире. Весь этот мир, вся жизнь земная. Слушайте, давайте я вам скажу. Смысл жизни земная. Мы все живем на этой планете только для одного. Чтобы каждому из нас решить и принять решение. Через свои способы жизни, свои решения, где он проведет вечность. Вся жизнь только об этом. Борьба, все село только об этом. Где каждый человек проведет вечность. Потому что мы умрем, и тогда начнется настоящая жизнь. Где ты его проведешь? В аду жизнь вечная там. В раю жизнь вечная там. Вот вся земная жизнь только борьба об этом. Где кто проведет вечность? Ты думаешь, но есть же добрые люди тоже, которые не ходят в церковь, но хорошие такие. В том-то и дело, что ты можешь быть хороший, святой, как Будда. Но Иисус Христос только есть путь, истина и жизнь. Он умер, чтобы это доказать. Ты можешь говорить,
Но я не верю в эту всю ерунду. Хорошо, не надо верить. Не надо. Тебе сестра, не надо верить. Но пойми только одно. Ты все равно туда попадешь. Ты же не будешь жить вечно. Ты же не будешь жить вечно тут. Все равно туда попадешь. И однажды тебе придется лицо к лицу сталкиваться с тем, о чем ты всегда отрицал. Только тогда момент и возможность для покаяния уже, увы, не будет. Все, пропадешь навсегда. Причем не просто пропадешь, что, будешь жить как бомжей здесь. Жизнь бомжей тут будет как раю. Будет как рай. Сравнение с той жизнью, которая тебя ждет там в аду. Это будет ад, это озеро, огненное озеро. Озеро только не из воды. С огня. Горит огонь. Но самое болезненное в том, что человек, который туда попадает, не сгорает. А боли то же самое остается. Здесь на земле намного лучше. То ты можешь сгореть 20 минут и умрешь. А там не умрешь. И все равно и больно. И так не 100 лет, не один день, не 24 часа. Эй, беги от ада, дорогой! Плевай на эту девушку, которая тебя манит. Плевай на этого парня, который тебя хочет затащить в постель. Дай ему под ноги в задницу. Плевай на... Что еще там вас держит? Что еще там держит? Если это деньги тебя мешает служить Богу, вы смотрите новости. Я только что смотрел на новости вчера. Я видел, что немцы делают марками, которые старые деньги, которые уже не годятся. Сейчас евро идет в Европе. Вы знаете, что они с ними делали? Они превратили эти все бумаги, переделали, превратили в что-то, то видео. По новости. Во что превратили-то? Картон такой, сырье. Картон, они превратили в картон, чтобы потом упаковочное сделать. Картон. Потому что деньги это всего лишь бумага. Они потом сделали все картон. Ты позволяешь, чтобы бумага контролировала твою жизнь? Какая разница, в каком цвете она покрашена, зеленая или желтая? Или это вообще чисто белая бумага? Если ты позволяешь, чтобы бумага диктовала твою жизнь, ты хуже, чем животного. Хуже и хуже бомжа, в конце концов. И знаете, я только что был в Африке, был в Москве. Я смотрю, я проповедую, зал забитый. Я выхожу на улицу, гостиница, где я живу, Измайлова, большой. И все бегают, что-то делают. Я думаю, что заправляет мир? Слушайте, что мир заправляет? Что мир заправляет? Что их держит, что их толкает, что их... Все бегут, что-то делают, такие трупы ходящие, они даже сами не знают. Что заправляет мир? Деньги, бумага. Алло, ты ценнее, чем бумага. Ты ценнее, чем бумага. И не должен настолько отпуститься, чтобы бумаги контролировали твою жизнь. Что заправляет мир? Невозможно телевизор смотреть. Секс. Что такое секс? Плод. Что такое плод? Прах. Человек из праха, куда вернется? Прах. Ты позволяешь, чтобы прах завладеть тобою. Ты говоришь, что ты не животное. Кто ты тогда? Прах контролирует тебя. Вот почему тебе отвратительно чувствуется после этого дела. Потому что прах не должен над тобою господствоваться. Это Господь Бог, который тебя создал, должен быть первым приоритетом твоей жизни.
Алло, мы должны уметь расставлять все приоритеты на правильном месте. Если это не так, мы будем рабами вещей, над которыми мы должны были господствовать. Бог создал нас господствовать над землей, над прахом земли, делать земледение и так далее. И мы позволяем, чтобы через эмоции, через чувства оно контролировало нас. Бог поставил нас господином вне творения над всякими животными, и над всякими травами, и над всякими бумагами также. И мы накрасили деньги, бумаги накрасили, и позволяем это контролировать нас опять же. Что это бумага? Мы должны были господствовать над бумагами, мы должны были господствовать над деревьями, над всеми. Мы есть Божья слава, мы есть Божья гордость, мы есть Божье венец творения Его. Мы должны контролировать все. Только Он должен нами контролировать. Только под Ним мы должны быть. Только Он должен над нами иметь слово и власть. Даже человек не имеет права доминировать другого человека или эксплуатировать другого человека. Тем более позволяя бумаги, украшенные зеленым цветом под названием доллары, господствовать над нами. Или у Голливуд боксы, или просто рисовать тебе какие-то картины, и ты уже становишься марионеткой в руке эмоций, чувства. Что это тебе стоит? Говорит, я не буду смотреть эти фильмы. Я не смотрю фильмы. Не смотрю ни ужасы, ни мелодрама. Зачем? Позволять, чтобы кому-то контролировать, как кнопки мои эмоции. Нет, я не марионетки, нет. Я сам хочу включать свои эмоции, когда я хочу. Но смотришь 5 минут, ты уже не над собой Богом. Ты уже не Бог над собой. Посмотри, пару часов, уже поймешь, что другие уже тебя контролируют. Причем они у себя дома спят спокойно. Они только сыграли однажды эту картину, уже все, уже били о нем. А ты еще поджигаешься тут дома. В это время они наслаждаются своими семьями, своими детьми. А ты тут с марионеткой. Не можешь даже своим детям и жене дать то, что они даже дают. Они тебе уже запрограммировали. И уже 4 бокс, но ящик уже тебя уже контролируют. Запрограммируют тебе. Неужели мы не умнее, чем того? Некоторые из вас, вы дружите с казино. Алло, казино неплохо. Но там она существует только чтобы мы там ловили грешников и привели к Богу. Но чтобы ты стал рабом рулеток, или как называется, рулетки. До того дошли. Рулетки. Что это такое? Дерево. Вот зачем колесо должно твою жизнь управлять-то? И ты говоришь, ты человек. Сам знаешь, что это никакой. Даже костюм и галстук не помогает. Алло, скажи кому-то, давай будем трезвыми. Кому-то обязательно скажи впереди, сзади. Давай будем трезвыми, а? Пусть дьявол нас не затащит с собой в ад. Мы свободный народ, мы любящие Бога людей. Мы освободились от влияния мира, мы освободились от влияния бесов, мы освободились от беззакония. Мы дети Бога живого, мы живем чистую жизнь, мы зависимы только от Христа Иисуса. Аллилуйя, Он наш Бог, Он наш Господин, мы любим Его, мы независимы. И кто-то говорит о незалежности. Эй, политики, слушайте меня сюда. Незалежность. Вы хотите слушать слово о незалежности, да? Ну, я вам проповедую. Незалежность вы хотите. Потому что кому ты отдаешь себе послушанию, тому ты и раб. То, чему ты слушаешься. Если ты куришь сигарет, ты самый натуральный залежный. И сколько бы площади незалежности не запостроил, ты все равно залежный. Причем натуральный раб залежный. Ладно от России, ладно от императоров, империалистов.
несет грязи какие-то, напещенные грязи внутри. Бумаги взяли, да? Все, развернули бы грязи какие-то, ерунду, какие-то заброски. И ты уже все, уже не контролируешь собой. Сигареты стал твоим господином. А ты думаешь, ты крутой? Куда? Ну куда? Начальник большой. Давайте проснемся, а? Церковь, проснись! Не дай Бог, чтобы этот мир запачкал нас. Вы знаете, мир только на это и работает. Мир только на это все запрограммирован. Мир запрограммирован на то, чтобы осквернить меня и тебя. Мир запрограммирован так, чтобы никого не оставить порядочного. Мир запрограммирован так, чтобы всех сделать рабами. Чтобы всех держать в своих лапах тяжелых. Алло! Воюй за твое освобождение. Борись за твою свободу. И не позволяй, чтобы что-нибудь взял контроль над тобой. Не позволяй, чтобы что-нибудь господствовало над тобой, кроме твоего Господа и Спасителя Христа Иисуса, который умер и отдал свою жизнь за тебя. Не позволяй, чтобы табаки или какие-то бумаги или какие-то грязи господствовали над тобой. Не позволяй, чтобы какие-то сексы или какие-то ящики или какие-то, ну что еще там у них есть? Травки господствовали над тобой. Ты свободный человек. Ты венец творения. Но не твоя участь слушаться травкам. Не твоя участь, не судьба твоя, не твое предназначение слушаться грязи, пыли. Не твоя участь быть контролируемым каким-то вещественным началом мира сего. Проснись! Думай головой! Sunday, думай головой! Кому-то надо тоже делать только не в Sunday, к себе. Думай головой, парень! Проснись! О, как я попал туда? Это рабство называется. Рабство. Алло, иногда нам надо друг друга вот так за шеем схватить. Стреснуть хорошо. Правильно? Надо треснуть хорошо. Слушай, действительно, как я туда дошел-то? Кто-нибудь слушает меня или нет? Я буду так трясти нас, что дьявол даже не подойдет близко. Потому что как только что мы его увидим, мы узнаем его, что дьяволуга, меня не возьмешь. Это мы уже будем от футболовать его. Господь, мы благодарим Тебя за сегодняшний день. У меня такая ревность за святость своей церкви. Такая ревность за праведность, за порядочность, за чистоту, за то, чтобы мы остались чистыми и омытыми Твоей кровью. Помоги нам, Господь, действительно гнать дьявола подальше от нашей жизни, от нашей речи, от всякой сквернокровия, от гнать их побольше, всякой нечистота, всякой порнографии, бананизма, гнать дальше себе, всякие сексуальные извращения, всякие прелюбодеяния, гнать их себе, всякие, что еще там, всякие травки, всякие курения, всякие пьянства. Господь, дай нам действительно удержаться в этой свободе, которую Ты подарил нам. Мы не пойдем от дьявола. Слушай, мы Тебе в лицо говорим, никто с этой церкви в ад не пойдет. Мы спасены Иисусом. Вот отсюда! Вот с этой церкви, дьявол! Мы проклинаем Тебя! Отпусти наших мужей! Отпусти наших жен! Отпусти наших дочерей! Отпусти наши сыновей! Именем Иисуса! Слава Тебе, Господь! Проговори нам, Господь, сегодня. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Аминь. Откройте, пожалуйста, со мной числа. 1 глава. У нас есть цель в нашей жизни.
изображать Иисуса. Изобразить Иисуса. Быть похож на Нем, на Него. В наших манерах, в наших словах, в наших поступках, в наших хождениях, в наших отношениях, в нашем сердце, в нашей любви, в доброте. Просто, отражать Иисуса полностью. Быть похож на Него 100%. Быть похож на Иисуса. Слушай, если кого-то из вас дьявол задел, я вам научу, как делать, как разобраться с ним. Если ему удалось вас какую-то ловушку попасть, как только что вы вылезете оттуда, не надо просто говорить: о, Господи, прости, спасибо, что ты простил, аллилуйя. Я теперь буду выкашиваться чуть-чуть. Нет, надо орать на него. Надо вот как я сейчас разошелся, надо разойтись на него и говорить: дьявол, я вернулся. Ты думаешь, что ты меня уже взял? Хорошо, ты мне дал по одной штучку, я тебе 10 раз дам, 10 раз. Не надо говорить: вот я упал, значит закурил, теперь не знаю, пойду в церковь или нет. Вот опять у меня вожделение пошло, эти глаза опять начали бегать, но не знаю, что делать. Вот не знаю, может быть пойду, посмотрю, может быть легче станет, ерунда какой-то. Войди в туалет и закричи на него: дьявол, я тебя знаю! Ты меня не можешь, не возьмешь. Если ты попробуешь на меня накласть твою руку, я тебе еще 10 раз буду кричать на тебя больше. Еще больше разойдусь на тебя. Аллилуйя. Это то, что он не любит. Но пока вы опускаете руку, опять у меня сорвался, не знаю. Он знает, что он тебя постоянно будет портить настроение. Я серьезно говорю, он вам постоянно будет портить настроение. А если вот так это случилось с вами, и вы говорите: дьяволуга, послушай, и ради тебя я пойду на ночную молитву сегодня. Всю ночь буду знакнуть тебя, орать и гнать подальше. За то, что ты наклал на меня руку, я тебе дам теперь не только за себя. Я тебе настолько отгону, что не только от себя отгону, но от таких, как я, которые мучаются верующие по городу. Я тебе настолько отгону, что от тебя придется 100 отпустить за счет меня. Понимаете, как можно делать с дьяволом? Он не любит слабок. Он не любит вот те, которые: Господи, помилуй. Господь уже помиловал. Теперь двигайся дальше, наезжай на дьявола. Наезжай серьезно на него. Чтобы он понял, что по этому адресу мне там не по сердцу. Там по этому адресу нельзя дружить с этим парнем. Этот парень слишком крутой и слишком опасный. Аминь. Нам нужно научиться наезжать конкретно на дьявола. Что ты меня подловил? Все получишь теперь. Ты чего сейчас получишь по-настоящему? Окей, я хочу проповедовать сегодня на теме: будь готов к войне. Hello! Будь готов к войне. Поэтому воинственный дух нам не сегодня. Воинственный дух, аллилуйя. Разорвать дьявола на куски. Он, конечно, еще будет жить. Нельзя его разорвать. Но мы так ему дадим, что он будет бояться вернуться. Числа. 1 глава. С 1 по 5 стихи. И сказал Господь Моисею: пустыне Синайской, и скини собрания, первый день первого месяца, во второй год по выходе их из земли египетской, говоря: исчислите все общества сынов Израилевых по родам их, по семейству их, по числу имен всех мужеского поля,
поголовно. Интересное слово. От 20 лет и выше. Всех годных для войны и у Израиля. По ополчениям их исчислите их. Те и Аарон. С вами должны быть из каждого колена по одному человеку, который в роде своем есть главный. И вот имена мужей, которые будут с вами. От Рувима, Елисур, сын Шедеура и так далее, и так далее. Наверное, вы думаете, что тут может быть интересно, да? Посмотрите здесь на 3 стих. Написано от 20 лет, то есть какая история здесь? Только что Бог вывел Израиля из Египта, и Бог обещал им дать землю обетованию. Так? И когда они уже вышли из Египта, Бог уже сделал много чудес для них, и они теперь уже собираются начинать наступать или войти в ту землю обетования, которую Господь обещал им. Вдруг Бог останавливает их и говорит им делать и выполнить одно очень важное условие. Прежде чем им начинать, или прежде чем они смогут войти и овладеть ту обетование или ту обетованную землю, которую Господь им дал. Окей, братья и сестры, мы все знаем, что у Бога есть обетованная земля для всех нас, правда ли? Вы знаете, что у каждого из нас есть своя обетованная земля, есть место твоего призвания, есть земля, есть удел для тебя в этом царстве. Бог хочет тебя над землей где-то поставить царем и священником. Бог какой-то сфере жизни хочет тебя делать главой, а не хвостом. Бог хочет тебя делать судьем и царем земли над какой-то конкретный участок земли. Это твой удел от Господа. И у каждого из нас это есть. Мы должны это знать. Если вы это еще не знаете, то возьмите все мои проповеди предыдущие, слушайте. Потому что у каждого есть земля твоя обетования. Бог дал каждому из нас землю обетования. И Бог предлагает нам эту землю. И Он привел их и говорит, вот земля обетования перед вами. Израиль, посмотрите, вот вы чуть-чуть только, вы завладеете ее. Но Он говорит, но я вам скажу, вы не сможете завладеть эту землю обетования, если вы что-то не сделаете. Слушайте, друзья, может быть, тебя Бог поставит над индустрией краски. Тебя Бог поставит над индустрией музыки. Тебя Бог поставит над индустрией пасторства. Тебя Бог поставит над городом, над страной какой-то. Это твоя земля обетования. И Бог уже обещал тебе, Он тебя обещал, Он тебе дал какое-то слово, Он исполнит его. Но со стороны Бога нет проблем. Поэтому Бог дал нам инструкцию, Библию, чтобы видеть и смотреть, как это было в Ветхом Завете, и чтобы по примерам ветхозаветных людей мы могли следить за их примером, не совершать их ошибки, избежать их ошибок, и по тем же самым принципам завладели наши земли обетования теперь. Вы поняли, да? Поэтому это было как история, но это, которая имеет отражение на нашу жизнь. Мы вышли из Египта, из мира, то есть Бог нас спас из мира. Он теперь уже ведет нас. Некоторые из нас, мы уже прошли пустыни, мы знаем, что такое пустыни. Некоторые из вас находятся в пустыне теперь. Некоторые готовятся к своим пустыням. Но как это не было, мы все двигаемся к одному. Мы двигаемся к тому, чтобы завладеть и войти в нашу землю обетования. Что же нужно было делать Израилю, прежде чем они могли войти? Послушайте, в 3 стихе Бог говорит, соберите мне, даже со 2 стиха, Он говорит, соберите мне, осчислите, Он говорит, прочтите. Ну, как у нас недавно было здесь. Перепись. Он говорит, устройте мне перепись населения. И интересным критериям Бог им дает, интересным требованием, какой они должны считать. Он говорит, не считайте людей просто подряд, поголовно. Он им дает здесь требование, кого считать. 3 стих. Считайте только,
Последняя фраза второго стиха. Он говорит, по числу имен всех мужеского поля поголовно, всех мужественного поля. Но опять же не всех мужчин. На 3 стих, от 20 лет и выше. Давайте мы все скажем от 20 лет и выше. Почему от 20 лет и выше? Объясняется потом. Всех годных для чего? Всех годных для войны. Давайте, всех годных войны. Это ключевое слово. В Израиле стане Божьего народа. Когда Бог собирается отдать наследство своему народу, то, что Он обещал, когда Господь собирается отдать нам, мы Его народ сегодня, мы Израиля Божье сегодня, и Бог также дает нам слово обетования сегодня. Бог также сегодня имеет подготовленные, приготовленные земли, обетования для нас сегодня. И Он говорит, я двигаю вас к этому. Вы состоитесь в этой жизни, вы исполните свое призвание, вы не будете жить просто так, вы не пропадете, вы осуществите то, ради чего я вас послал в этот мир. Вы войдете в землю свое обетование, вы будете главой там, а не хвостом, вы будете судить по земле, вы будете царем. Но, вот, я сейчас вам дам. Однако, прежде чем я смогу вам дать то, что я вам обещал, подготовьтесь к войне. И дает лидерам инструкции, только считай, пожалуйста, тех, которые годны войне. Серьезная вещь. Только те, которые годны войне, которые пригодятся к войне, которые готовы к войне, как бы. Только этих считай. Только те, кто годны к войне. Те, которые готовы сражаться. Те, которые готовы занять позицию. Те, которые готовы нести оружие и идти на наступление. Давайте мы все скажем, наступление! Алло, слушайте. Нет обладания наследства. Нет обладания земли без готовности наступать. Нет обладания земли без готовности воевать. Не будет наследства, нет обладания без войны. И, друзья, послушайте меня, смотрите все на меня сейчас. Там, у евреев, в Израиле, Бог специально так сделал, что нужно было физически действительно воевать. Это как образ для нас. Наглядный образ. Точно таким же образом, как тогда, Бог специально так поставил образ нам, что им надо было воевать физическими людьми, живыми людьми, потому что территория, которую Господь обещал им дать, которую Господь приготовлял для них, она была занята кем-то. Вы поняли, о чем речь? То есть палестинцы, которые до сих пор еще нервы портят им. Вот они были там. Были чужие народы там, на той территории, которую Господь хотел им дать. И Бог говорит, я-то вам уже дал. Не бойтесь, просто будьте готовы к войне. Вы будете сражаться, и я вам дам этих людей в ваше наследство. Вы убьете их, вы уничтожите их, и вы сможете наследовать ту землю. Это было физически тогда. Нужно было воевать, чтобы прогнать тех, которые заняли это место, и чтобы войти в их наследство. То же самое с нами сегодня. То, что Бог вам обещал, дорогая, то, что Бог каждому из нас обещал, это уже находится в чьей-то руке. Если, допустим, ты будешь пастором, и Бог говорит, возьми Китай для меня. Китай уже находится под контролем коммунистов. Нужно духовно воевать. Если то время нужно было это все делать физически, то теперь нужно не физически вот так воевать, но воевать духовно. Терпением, долготерпенностью, молитвою, верой, что у меня получится, я знаю, что это будет. Потому что Бог-то знает, что проблема наша будет такая, что Господь говорит, что мне даст, значит даст. Буду ждать. Я все равно верю, что будет даст. Я все равно верю, что будет даст.
Бог не любит пассивных. И поэтому Бог дает нам такой пример, чтобы вы знали, что ту землю, которую Бог вам обещал дать. Можно мне 4 человека сюда? Быстренько сюда, 4 человека. 1, 2, 3, 4. Бегом. Окей. Уже активные. Посмотрите сюда, пожалуйста. Допустим, что тебе Бог, какое твое призвание, какая твоя земля? Ну, я думаю, Какое направление примерно? думаю, бизнес. Бизнес. Компьютерный бизнес. Good. Служение людям. Ну, пасторское. Нет, помощь. Помощи, служение помощи. Здорово. Молодежь. Молодежь. Тоже наркоман. Наркоманам. Good. Вот, он верит, что его земли, куда он должен принести Царство Божие, где он должен завладеть для Господа, и где он будет королем и царем для Господа, это компьютерный бизнес. И без проблем, это перспективные, это самое. И слушай, раз ты верующий, Христос в тебе, Царство Божие в тебе, это запросто, что Бог это тебе даст. Потому что наши желания и хотения, когда мы во Христе, Бог дает. Ты хочешь служить социальным группам, людям, социальным, помощи людям. Он хочет для благотворительности. Для этого нужны финансы, нужна организация, нужно средства и так далее. Ты знаешь, если ты это получил от Бога, Бог хочет это тебе даст. Ты хочешь взять молодежь для Христа, чтобы они оставили все гадости мира. Ты хочешь наркоманов, без для Бога. Послушайте сюда. Алло. Бог говорит им теперь, примеры Израиля, что точно так же, как я им говорил Израилю, что подготовьтесь к войне, и я буду считать только тех, которые годных, не только готовы, но годных к войне. Только их я пошлю обладать эту землю. Точно таким же образом говорит Бог вам. Эй, друзья, ты хочешь взять компьютерный бизнес? Пойми, что на сегодняшний день этот бизнес уже под чьим-то контролем. Уже в руках, это мир держит. Дьявол держит через своих агентов, через своих каких-то детей. Но ты мой, Бог сильнее дьявола во всех планах, в любое время. Ты знаешь, что я с тобой, у тебя нет проблем. Это символически, тебе надо просто знать меня. Тебе нужна твердость. Твоя вера во мне, что я сильнее дьявола, должна быть выражена в твоем усилии, твоей вере, твоем наступлении, твоей уверенности, твоей борьбе. Вот это и есть борьба. Сражение веры, Бог говорит нам. Ты должен верить до конца, что я сильнее те, которые держат сейчас. И что я очищу твоими руками их, я уберу их с дороги, и я поставлю их тебя там. И ты будешь мою славу принести в эту землю. Ты прославишь меня там, потому что я с тобой. Вот это твоя борьба. Если в то время, в Ветхом Завете, им нужно было оружие, чтобы убить, и действительно они убивали. Они все убрали оттуда. Те, которые сомневались, которые не шли на войну, они погибали в пустыне. То же самое сегодня. Бог не хочет, чтобы ты просто говорил, Бог сказал, что я буду делать компьютерный бизнес. И сидел в церкви и молился до завтра. Иди туда, вторгайся в этот рынок. Начни каким-то образом заниматься чем-то там. Во-первых, приобретай образование. Выучись лучше, чем мирских. Или хотя бы на их уровне. Воюй за образование. Получи опыт и навык. И начни просто ходи по головам. Но не по головам, как мирские люди делают, по головам злом. Но ты Господом и именем Его. Ты верою. И ты идешь и видишь, и будешь видеть, как Бог расчищает тебе дорогу. Однако, если ты не будешь готов идти, допустим, ты пойдешь, и ты начнешь что-то делать, и ты обнаружишь, что-то тебя не берут на работу. А денег начинать свое дело нет. А спонсора тем более нет. И ты начнешь, ну Господь, ты же сказал, что ты мне. Об этом Бог и говорит. Готовься к войне. Стань, что Господь не дает эту землю.
Хотя меня никто не берет на работу, хотя образование не получается, хотя люди говорят, что меня выгоняют, никто вообще не берет, никакого шанса нету. Но это моя поле, это мой удел, это моя территория. Дьявол, именем Иисуса, убирайся с пути. Именем Иисуса, я иду именем Господом. Какие бы ни были преграды, вы вынуждены уйти. Проявляешь усилие верою. Проявляешь настойчивость верою. Ты проявляешь, ты воюешь в духе, молитве, приобретаешь. Тебе отказались сегодня, ты пойдешь в следующий день. Отказались завтра, ты помолись, пойдешь послезавтра. Отказались еще, ты опять молишься, образование получаешь, учишься, собираешь все необходимые навыки и молишься в духе, и опять идешь. Те, которые сдаются, никогда не побеждаются. Сдающиеся никогда не побеждаются. Поэтому Бог говорит, только те, которые готовы к войне, только те, которые готовы и годны к войне, они наследят свою землю обетованную. Только они войдут в свои уделы, только они завладеют землю для меня. Вот почему, когда нас хотели выгнать отсюда, несмотря на то, что по плоти, даже моя жена мне сказала, давай пойдем в любую страну мира, мы можем поехать. Ну, хотя бы домой, даже к себе. Давай, поехали лучше. Но я понял, я сказал, я только одно жду. Если я услышу, что Бог скажет, уезжай. Если Он не скажет сегодня вечером, завтра утром меня уже не будет. Но я знал, что это не тот случай. В этом случае это дьявол меня хочет просто изгнать, чтобы не быть благословением и не овладеть ту землю, которую Господь мне дает. Это будет у вас и у меня тоже. Дьявол будет находить миллион причин, миллион препятствий. И Бог ждет, чтобы ты был готов к войне. Бог ждет, чтобы ты наступал. Евангелие от Луки, 10 глава, 19 стих. Кто-нибудь нашел? Подойдите куда сюда ко мне, мы прочтем. Я знал, что там, но я, чтобы вы читали. Читай. 10. «Се даю вам власть наступать на змей и на скорпионов, и на всю силу вражу, и ничто не повредит вам». 10-19. Слушайте сюда. Бог говорит, эй, пойми, мой сын, ты ждешь меня, ты рожден от Бога, ты служишь меня, ты прославляешь меня, ты ходишь за мною, ты слушаешь за мной. Ты не думаешь, что ты привилегизирован. Как это я позволю, чтобы мир над тобой издевался? Я что, плохой отец? Он говорит, Он говорит, вот, на тебе. Я даю тебе власть. Давайте мы все скажем, власть. Я даю тебе власть. Ты что, не смущайся, что компьютерный бизнес все заняты, что все игровые компьютерные это самое уже открыты, что вроде бы уже нет рынка на Украине сегодня. Не смущайся, даже если ты придет 20 лет позже, все равно это будет твоим рынком. Если ты придешь с верою, у тебя, пойми, не смущайся. Ты думаешь, что это бандиты держат? Ты думаешь, это мафиозные держат? Ты думаешь, это милиция держит? Ты думаешь, что кому надо платить, кому нужно это самое, кому нужно что-то надо давать? Не смущайся. Я даю тебе, моему сыну, тебе, моему служителю, власть. Иди наступать на змей, на скорпионов и на всякую вражью силу. И ничто не повредит тебе. Не бойся до завтра бандитов, не бойся до завтра милиции, не бойся до завтра армии, не бойся никакой силы, не бойся никаких конкурентов, не бойся никаких противостояний. Я стою за тобою, вся небо стоит за тобою, ангелы стоят за тобою, моя власть дана тебе. Только я прошу тебя, не защищайся, не стань на месте, не будь пассивным. Я дал тебе эту власть. Посмотрите, какое слово там. Даю тебе власть. Что делать? Какое слово? Я слышу вас. Наступать. Скажите все, наступать.
Эй, я тебя не просил, пожалуйста. Я тебе, пожалуйста, не дал власть, чтобы ты защищался. Нет, я тебе не дал власть, чтобы ты скрывался. Нет, я тебе не дал власть, чтобы ты убегал подальше. Нет, я тебе даю власть, чтобы гнаться за ними, гнаться за теми, которые держат эту территорию до сих пор. Гнаться за ними. Наступай! Эй! Скажи, наступать! Власть, которую я тебе даю, это наступительная власть. Если ты будешь защищаться от наступления врага, эта власть для тебя не будет работать. Если ты будешь отступать назад, эта власть не будет работать для тебя. Ты не увидишь силу этой власти. Ты не увидишь могущество этой власти. Но если ты послушаешь мне, если ты послушаешься мне, и если ты начнешь применять эту власть точным образом, если ты начнешь идти на наступление, наступать на скорпионов, на всякую вражью силу, ты увидишь, что эта власть действенная. И ты увидишь, что я тебе отдам все, что я тебе обещал. Скажите, Божья власть, которая мне дана, это наступительная власть. Это наступательная власть. Это наступательная власть. Я не буду защищаться этой властью. Я не буду убегать и отступать этой властью. Я не буду отступаться этой властью. Я буду наступать на всякую вражью силу. На всякую вражью силу. На всякое противление. На всякое противостояние. У меня хватит сила. У меня хватает сила. У меня хватает власть от Бога. Покорить ту землю, которую мой Бог обещал мне. Я уже имею победу. Я уже имею владычество через обетование Божие. Он мне дал власть наступать на скорпионов, на змей. Алло, почему Бог это говорит, что на змей, на скорпионов? Потому что Он знает, что те, которые держат ту землю, которой ты призван завладеть, они змеи, они страшные люди, они ужасные, они злые, они скорпионы, они те люди, которые разрывают своих конкурентов голыми руками. Они такие скорпионы, которые страшно с ними даже вести разговор. Но я это знаю. Бог тебе говорит, а я это знаю. Я это знаю. Я это знаю. Идите моим именем. Но если вы не будете готовы к войне, если вы не будете готовы воевать, забудьте об этом деле. Вы должны быть готовы воевать в духе, воевать в молитве, воевать через наступление разными способами. Знаете, есть разные способы, которые не есть зло, которыми вы можете воевать. Законом можно воевать, позицией можно воевать, авторитетом можно воевать просто своей уверенностью, настырностью, неотступчивостью можно воевать, верой нужно воевать. То есть вещами, которые вы можете использовать, чтобы удержать свое место, чтобы защищать свою позицию и чтобы получить то, что Бог вам дает получить. Без вреда, без уничтожения, без зла, без того, что вы делали зло другому человеку. Вы понимаете меня, да? И поэтому Бог говорит, если вы мои дети, вы будете изучать этот рынок, вы будете изучать эти сферы, вы будете знать, чем вы можете завоевать. Воевать, чтобы действительно удержать и завладеть то, что я хочу вам дать. А то некоторые говорят, мы же христиане. Вот поэтому вас и бьют. Поэтому тебя и бьют. Потому что знают, что ты христиан. А христиане, ничего же не сделают. Ничего нельзя. Нет, Бог говорит, готов, возьмите, чтобы обладать их землю обетования. Только те, кто готов к войне. Готов завоевать. Алло, Бог тебя поднимет. Брат, Бог тебя поднимет.
Бог тебя поднимет. Бог тебя сделает, что ты состоишься. Бог тебе даст то, о чем ты мечтал. Даже если, неважно, насколько это невозможно физически. Слушай со мной. Если у тебя будет только это решительность, можно даже, извините за такое слово, звериной решительностью. Если это будешь держаться зубами за Богом до конца, ты не поверишь через 10 лет, где ты будешь. Другие, кого ты боишься сейчас, будут умолять тебя завтра. Во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Аллилуйя. И не бойтесь конкурентов. Не бойтесь конкурентов. Не бойтесь их силы. То же самое. Вы знаете, когда я начал работать с наркоманами, Владимир Григорьевич, когда я начал работать с наркоманами в этой стране, мне принесли письмо. Наркоделси. Говорят, еще раз пошлет твоих ребят сюда. А я посылал ребята в школу, чтобы уговаривать детей. А они туда ходили в школу специально, чтобы сажать детей. Они говорят, я им бизнес поручу. Оказывается, я им портил бизнес, а я даже не знал. Я думал, я спасаю человека. Этот мир ужасный. И мне прислали письмо. Что у тебя голова будет футболом играть. Но моя голова еще футболом не играет. Это их голова футбол играет. Они перестреляли себя друг другу. Бог знает, что Он говорит. Он дал нам власть неба. Не бойся змей, не бойся скорпионов, не бойся никакую вражью силу. Если ты поверишь только Богу, сбудется, как Он тебе обещал. Я говорю, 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 сбудется, как Он тебе обещал. Сбудется! И этот парень, который в компьютерный бизнес, я уже его отвез. Короче, ты возьмешь. Ты тоже возьмешь. Только возьми. Завладей. Приобретай все знания, навыки. И иди смело, когда время будет. Да, есть разные этапы. Иногда ты будешь пока служить, работать где-то. Иногда ты будешь просто пока послушным. Какой-то просто... И ты возьмешь, потом молодежь. Если ты просто поверишь Господу, Он идет перед тобой. Воевать молитвой, воевать в постах, воевать в вере, воевать Словом Божьим, воевать долготерпением. То же самое с наркоманами. Ты из Германии, да? Даже немцы, они покоряются Господу. Нет такой силы, которые могут устоять перед Господом, перед Его Словом. Вы знаете, но нам надо быть готовым воевать. Это беда наших иногда. Мы идем один раз, нам отказывают, и мы говорим, отказали мне, но не получится. Мы идем второй раз, нам отказывают, мы думаем, в этой стране ничего нельзя делать. Это ложь. В этой стране с Иисусом можно все делать. Дайте Богу славу. Спасибо вам большое. Вы знаете, я езжу по всему миру сейчас, да? Я проповедую всем и так далее. Я вам уже сказал однажды, большие суммы денег мне дают после одной даже проповеди иногда. Большие суммы денег. Они слушают проповеди и говорят, давай будешь почитать. Но это не моя страсть. Это не моя любовь. Моя любовь и моя мечта поднять Украину. Наши, не, может быть, Украину как миски, но в христианство вот здесь. Я хочу здесь поднять наших людей настолько, чтобы у нас был таким примером. Вот сейчас был бизнес-встречи какие-то на этой неделе. Я там был, я учил. Это моя мечта. Я верю Богу. Не силой, не воинством, не познанием моим, но Божьей силой, кому я служу. Мне удастся это делать. Я хочу поднять Украину. И когда это будет, и когда тысячи поднимутся, и начнут просто иметь свое дело, обладать Царством Божьим, распространяться везде, тогда заявим миру что-нибудь. А то, что мы заявим, пока умолчим это внутри себя. Украинцы идут все равно. Я уже это им говорю сейчас.
что украинцы идут. Украинцы идут. Поэтому, знаете, Иисус сам говорил, Матфея 11:12. Что там написано? Кто помнит? Усилием берется, Царством Божьим, со дня этого Иоанна Крестителя, как берется? Усилием берется. Алло? Вы кто-нибудь нашел? Считай, давай прочтем эту книгу, это место. Давай, да. От дней же Иоанна Крестителя до ныне Царство Небесное силой берется, и употребляющие усилия восхищают его. Употребляющие усилия. Давайте мы все скажем, употребляющие усилия. Якобы, это же Иисус сам говорит, что если вы хотите завладеть Царством Божьим, вы хотите иметь плоды Царства Небесного, Царства Божьего, вы хотите иметь все плюсы обетования Царства Небесного, только употребляющие усилия это дано. Только употребляющим усилия восхищают. Чем восхищают? Что восхищают? Восхищают благословениями, восхищают плодами, восхищают благами этого царства. Эй, друзья! В этом царстве есть благо для тебя. Не сдавайся на дороге. В этом царстве, друзья, в этом царстве есть все, что тебе, то, что люди ищут в миру. Бог тебе еще больше даст, причем с гарантией, причем с защитой. Эй, в этом царстве хватает благ, хватает достижения, хватает славы, хватает всего. Если только ты можешь восхищаться с усилием. Эй, доверься Господу. Почему усилием восхищается все то, что Бог предлагает в этом царстве? Потому что дьявол есть там, в противоположном стороне. Это наш враг основной. Он будет нам, он знает, что никак ему не удастся нас остановить. Только одним способом. Через грех. Если он засыпит нас грехом, он нас пух и прах разведет. Он нас не только что остановит, он нас уничтожит. Поэтому Иисус это говорит. Борись, будь готов к войне. Не только тем, что ты идешь завладеть ту свою территорию, карьером или обеспечением. Но если ты только будешь за это сражать, и ты не будешь сражаться за святость твоей жизни, ты не будешь сражаться за праведность твоей жизни, ты удивишься однажды, потому что то, что случится, ты доберешься, Бог тебе поможет, и ты состоишься, станешь миллионером, станешь директором фирмы. Но когда ты придешь туда, к той цели, которой ты сражался, ты обнаружишь, что твоя семья, допустим, уже распалась. Что твои дети уже потерялись, уже потеряны, стали наркоманами, или алкоголиками, или проститутками. Ты обнаружишь, что ты боролся за карьеру, за землю обетования, но ты не боролся за свою жизнь. Поэтому Бог говорит усилием. Тебе надо приложить усилия. И когда Иисус говорит, что готовься к войне, это воевать против неправды твоей жизни, воевать против зла в твоей жизни, воевать против всякого рода греха в твоей жизни, воевать за правду в твоей жизни, воевать за святость в твоей жизни. Это вся война. Если ты не хочешь стать аддиктом или адаптом, или как это, наркоман не все, какие проблемы сейчас там. Гордости. Ты не хочешь быть гордым, надо воевать против гордости в твоей жизни. Ты не хочешь смотреть порнографию, надо объявить войну, надо серьезное решение принять. Надо проявлять усилия. Усилием восхищается. Праведность усилием. Тебе надо бороться против неправды. Ты хочешь быть верной женой, ты не хочешь изменять жену, ты хочешь быть порядочной женой, ты не хочешь изменять мужа. Надо усилием это говорить. Это все возможно, но ты должен быть готов к войне. Ты должен готов сражаться за то, что тебя сохранит в жизни. Что толку нам, друзья, с вами? Получить все, обладать все и потерять свою душу. Что толку? Что толку все иметь, а потом попасть в ад? Самое главное достижение в этом мире – это достижение индивидуальной, самостоятельной независимости, или как это, твоей личной независимости.
быть независимым от греха, быть независимым от беззакония, быть независимым от гордости, быть независимым от денег, быть независимым от славы. Будь независимым только от Бога и Его принципов. Только это служит. Если ты можешь себя сохранить, сначала нужно воевать за свою душу. Сначала нужно войною обрести себе полную свободу в разуме. У тебя ясный ум, у тебя кошмары какие-то, они приходят в голову, или ерунда какие-то, грязи. Ты свободен прежде всего. Нужно воевать против этого тоже. Нужно взять войну. Нужно уметь воевать. Если ты не будешь это делать, ты не обнаружишь, ты проснешься однажды, ты просто не поймешь, когда ты влез в такой грязи, в такие ерундовые ситуации. Ты просто не поймешь, когда твоя жизнь стала кошмаром. Потому что самое главное управление – это самоуправление. Самая главная защита – это самозащита. Самая главная война – это война за жизнь, свою собственную защиту. Праведность твоей собственной жизни. Когда ты этим, ты сохранен и ощущен в этом, ты поставил определенные преграды вокруг себя, окружение тебе безопасное. Ты знаешь, что у тебя нет никаких нечистоты нигде. Ты знаешь, что дьявол тебя не подкопает к тебе никогда. Тогда иди поголовно, и Бог тебя будет брать территорию. И компьютерный бизнес, и молодежи, и наркоманов, и какой хочешь. Потому что ты уже свою голову защитил. Шлем спасения называется. Он говорит, возьмите все оружие Божие. Ефесянам, 6 глава, 10 по 12 стихи. Он говорит, оденьтесь во все оружие Божие. Шлем спасения. Защити свою голову сначала. Будь оденься в одежде праведности. Будь праведным перед Богом. Воюй за это. Прежде всего, каждый день, прежде всего, за что нужно воевать? Это воевать за праведность свою, собственную. Каждый Божий день, когда ты одерживаешь победу в этом, ты не говоришь злые слова. Потому что если ты говоришь злые слова, ты оскверняешь. Даже если ты дойдешь до высокого места, ты будешь говорить опять осквернительные слова. Тех людей, ради которых ты достиг это место, чтобы спасать людей, чтобы Царство Божье утвердить, они будут слушать твою речь, и они не захотят идти за тобою в это Царство Божье или в эту церковь никогда. Потому что ты не есть пример, ты не победил себя. Алло, прежде чем удостойно победить мир, нужно сначала одержать победу над собой. Тогда дьявол никогда тебя не подловит. Тогда дьявол, что бы он ни делал, он будет стараться. Вы думаете, что дьявол не старается меня подловить? Это за всех вас вместе. Дьявол на меня уже, он знает, что если одного Сандея возьмет, тогда нет проблем с 20 тысячами. Вот столько атак дьявол посылает. Но он знает, получает по полной программе. Но тайна только в одном. Прежде чем я бросаю копье на врага, я уже спрятался за Иисусом. Поэтому я ищу Иисуса постоянно. Поэтому я его люблю больше. Поэтому я скрываюсь в нем. Он моя защита, он моя мечта, он мое стремление, он моя сила и так далее. Я спрашиваюсь в нем сначала. Через молитву, через пост, через слово, через дисциплину, через это самое. А потом иду на атаку серьезную. Наступление. Но это важно. Сначала обеспечь твою безопасность. То, что я говорю вам, не получилось у меня проповедовать, считать всю проповедь. То, что я сказал сегодня, это всего лишь 10%. Я написал там конспект, проповедь. Это всего лишь первая часть, то есть видение. Я там вам только читал. Но я верил вам в мое сердце. И я надеюсь, что Бог что-то сделал в вашем сердце. Вы можете все делать. Будь готовы к войне. Дайте Богу славу. Алло. Когда я говорю, еще раз я хочу сказать, самое главное, когда я говорю, будьте готовы к войне,
Слушайте внимательно. Не настолько к войне против внешними врагами, как прежде всего против внутренних врагов. Исследуй себя, что против тебя внутри себя же. Против чего ты должен больше всего защищаться внутри себя. Сначала отвоевать победу внутри себя, а потом будешь одержать победу над внешними врагами. Слушайте, есть такое пословица, которое говорит, если внутренние враги нас не убьют, внешние никак не подловят нас. Это сначала внутренние уничтожают нас. Когда мы попадаемся в руки внутреннего врага, если ты блудник, и ты хочешь спасти страну, дьявол тебе будет только ха-ха-ха-ха. И он знает, что единственное то, что ему надо, чтобы испортить твою репутацию от твоей спасения страны, это просто раскрыть весь мир, что ты блудник. Как только что он раскроет все твои стремления рушатся. Но если ты уберешь это, победишь внутренний враг, чем тогда он тебя подловишь? Никак. Давайте преклоним нашу голову. Будьте готовы к войне, друзья. Скажи Богу, я хочу быть готовым к войне, чтобы обладать мою землю, чтобы наследовать землю обетования, чтобы войти в мой удел. Поэтому, Господь, я готов бороться за свою чистую, личную независимость, свободу, чистоту. А также, Господь, я готов наступать на змей, на скорпионов мира сего, моего поля, моей земли, моего удела, и на всякую власть, силу, которая там находится. Я верю Тебе, Господь, что я дойду. Я возьму, я наследую. Теперь посмотрите все, друзья. Посмотрите представьте себе ту территорию, ту сферу жизни, ту сферу земли, которую Господь хочет вам дать. Может быть, кого-то Господь хочет дать, вас ввести в области бизнеса. Определите себе, какое направление бизнеса. Кому-то Господь хочет сделать служителем, пастором, проповедником, евангелистом. Кого-то Господь хочет послать миссионером. Кого-то Господь хочет какое-то служение дать. Посмотрите, куда вас ведет Господь. И посмотрите, что вас на сегодняшний день останавливает. Отсутствие финансов, денег, возможностей. Или что вас останавливает на сегодняшний день. И я прошу, чтобы вы обратились сейчас, вооружались. Вы видите, какая была наша проповедь? Готовьтесь к войне. Только те, которые годятся к войне, пускай пойдут обладать землей. Только если вы должны показать вашу готовность к войне. Если вы будете готовы воевать за вашу мечту, брать оружие в руках, идти против всякого дела дьявола, идти обладать. Только если вы готовы к войне, вы можете обладать землю. Теперь начните объявлять земли, объявлять войну всем этим проблемам, которые стоят на вашем пути, которые мешают вам двигаться вперед. Именем Иисуса начните запрещать, противостоять и прогонять всякое дело дьявола в вашей жизни. Прямо на этом месте. И кабахоба хабо киба габа габа гинда бокаба баба дондо. И шабо каба каба киден дебо хобония. Haba hoba giba giba gaba giba rama godondere. И шабака багабо годо маганда магиде. Разойдись против дьявола. Просто решительно, просто разрушай всякое дело дьявола. Просто будь злой на дьявола. Просто назови эту проблему по имени. Изгоняй его. Разрушай всякое дело дьявола. Может быть в твоей жизни. Может быть на твоем пути. И габа, кобо габа, гиндама, гандама, кобо риандая. Rebuke you, foul spirit of earth. Get by me, Satan. Every
объявите войну внутренним врагам вашей жизни личной, внешним врагам, обстоятельствам, бесам, привычкам. Объяви войну, разрушай всякое дело дьявола, что дьявол ты меня не возьмешь, не затащишь в ад. Я свободен, я победитель, именем Иисуса Христа. Послушайте, я хочу помолиться за всех нас, чтобы Бог дал вам победу над внешним врагом и над внутренним врагом. Аминь. Давайте быстренько скажем в двух словах, что Бог сделал для вас. Я приветствую вас во имя Иисуса. Я была на конференции в Москве, и у меня были деньги только на дорогу в Москву. Но я давно мечтала об этих поездках, и я решила просто доверять Господу. И когда уже конференция закончилась, и никто не благословил меня этой суммой денег на дорогу, на обратный путь, но я продолжала доверять Господу. И вечером, молясь, Господь мне говорит: вот так вот завтра возьмешь сумку и пойдете на вокзал. Мы взяли сумку, пришли на вокзал. Подошли к начальнику поезда и говорим: нам надо ехать назад, но нет денег на обратную дорогу. Может быть, вы нас возьмете стоя, там, сидя, как угодно. И он нас провел в поезд, посадил в купейном вагоне, дал постельное белье, минеральную воду, и мы, как царские дети, доехали домой. Аминь. Слава Господу. Будьте благословенны, я принесла жертва конец проклятий. Наша сестра с Броваров, Света Нагина, она сейчас болеет, онкобольная, и она сегодня просто попросила меня, она верой берет, она верит Богу и приносит жертву благодарения за полное свое исцеление, жертва конец проклятий. И еще я приношу вторую жертву за свою семью, за свой род, за свою будущую жизнь и настоящую, за все прошлое, Господь. Я приношу жертву, Господь, жертва конец проклятий. За будущее. Да. Господь, именем Иисуса, церковь, онкоболезнь, пускай умрет сейчас. Мы проклинаем этого духа рака в этой нашей сестре Светлане. Мы повелеваем тебя, дьявол, вымри и оставь ее прямо сейчас во имя Иисуса. Мы используем эту жертву как конец проклятия в ее жизни, как точка контакта для нее. Мы утверждаем свободу нашей сестре. Рак, вымри и уйди прочь во имя Иисуса. Мы вырываем тебя, прочь ее. А также, Господь, за будущей жизни нашей сестры мы утверждаем победу, прорыв во имя Иисуса Христа. Аминь. Да. Я хочу принести жертву благодарения. Я сдал госэкзамен полностью по благодати, все. И зарегистрировал сегодня кандидата в городской совет. Я вместо ресторана пришел сюда, у меня были, знаете, двойные эти мысли, но я эти деньги положу. Надо воевать. Да, за свою пастор. Да, как раз это для меня. Готов за войну. Аллилуйя. Давайте встанем. Мы одержим победу. Аминь. Мы уже одержали победу. Дьявол лжец. Аминь. Мы победители во Христе Иисусе. Давайте поднимем наши руки к Богу. Господь, мы принимаем и крестимся в Духа Иисуса Навина сегодня. Духа войны, Духа победителя. Духа человека, который не сдается. Духа человека, который всегда выигрывает, всегда готов к наступлению. Мы говорим, сегодняшнего дня мы не будем отступать, мы не будем идти назад, мы не будем идти компромисс, мы будем наступать агрессивно и будем выигрывать. Именем Иисуса я провозглашаю крепость и силу, дух, душу, внутри
каждого человека в этой церкви. Господь, вооружай над духом решительности победить, одержи победу и покорить землю для Тебя во имя Иисуса. Дай, Господь, чтобы Твоя сила, Твоя власть, Твое могущество сопровождало и подкрепляло желание и решение Твоего народа сегодняшнего дня. Именем Иисуса Христа мы разрушаем всяких врагов, мы разрушаем всякое сопротивление и повелеваем все вражью силу убраться именем Иисуса из нашей жизни. Внутренние враги, мы повелеваем вас убраться прочь. Внешних врагов, мы повелеваем вам удаляться с нашей пути. Именем Иисуса Христа. Идите и побеждайте именем Господа. Идите и утверждайте Его праведность. Идите и являйте Христа миру. Во имя Иисуса Христа. Весь народ Божий сказал. Идите властью Его, Его сила с вами, воинство небесное с вами. Мы победители во Христе Иисусе. Ты меня не поведешь, мой Бог, на Тебя я уповаю. Ты меня не поведешь, мой Бог, лишь Тебе я доверяю. Ты меня не поведешь, мой Бог, на Тебя я уповаю. Ты меня не поведешь, мой Бог, лишь Тебе я доверяю. Ты меня не поведешь, мой Бог, на Тебя я уповаю. Ты меня не поведешь, лишь Тебе я доверяю.
бы не Господь был с нами, когда восстали на нас люди, если бы не Господь был с нами, да скажет